الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता जुमे में मैंने हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु की जो मुस्लिम माऊद की पेशगोई है उसके हवाले से बात की थी और इस ज़मन में आपके इल्म ज़ाहिरी व बातिन Бисмиллахир-рахманир-рахим. हुआ था Хазур говорит, और ये भी в прошлой пятничной проповеди मार्फत я рассказал о предсказании об обетованном реформаторе, да будет доволен им Аллах, и разъяснил его качество, что он будет наполнен мирскими и духовными знаниями, и о том, какое сильное впечатление производили на других его знания о Боге, его толкование священного Корана, и как они открыто признавались в этом. लेकिन एक बात का मैं गुज़श्ता О его выдающихся делах можно говорить много месяцев и, вероятно, годы, कर सका но невозможно рассказать о них всех. ये बात Но все-таки об одной вещи, о которой я не успел рассказать в прошлый раз по причине нехватки времени, я расскажу сегодня. आप इसमें बहुत से जानते होंगे कि सितंबर 1914 И это произошло 90 лет назад и связано с этим городом, Лондоном. नफ्स नफीस शामिल हुए थे Многие из вас, вероятно, знают, что в сентябре 1924 года здесь была организована конференция религий, в которой лично участвовал сам второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. हकूक़ इंसानी की तंजीमें В настоящее время у нас уже есть много связей и контактов, इन ताल्लुकात की и из-за того, что мусульмане Ахмади в разных странах подвергаются притеснениям и гонениям, и по этой причине многие организации, защищающие права людей, знают нас. ज़माने में ये सब कुछ नहीं था Более того, из-за контактов с членами парламента и интеллектуалами здесь и в мире, они нас знают, но в то время этого еще не было. वाली इंतज़ामिया ने मशवरे के बाद Но несмотря на все это, Всевышний Аллах устроил особые обстоятельства, что организация, проводящая эту конференцию, обратилась с просьбой ко второму халифу обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, чтобы он сам лично приехал в Лондон, принял участие в конференции и рассказал об исламе. 11 अफराद का एक वफद लेके आए थे और ये И все это произошло благодаря особой помощи и поддержке Всевышнего Аллаха. अपना खर्च Финансовое положение общины в то время было не очень хорошим, ये कर्ज लेना но тем не менее вместе с ним приехала делегация из 11 человек, करने का फैसला и это было непросто. फैसला हुआ फिर दुआ और इस За себя он заплатил сам лично, а для остальных пришлось взять в долг. अल्लाह ताला की ताईद और नुसरत के नज़ारे हमें Как бы то ни было, вначале было принято решение не ехать сюда, मसीह का पहला а затем после мольбы и молитвы истихара и посоветовавшись с общиной, было принято решение совершить это путешествие. И на протяжении всего этого путешествия повсюду были видны свидетельства поддержки и помощи Всевышнего Аллаха, и это был первый визит в Европу халифа общины. बंदियां लगती चली गईं Во время путешествия он посетил также некоторые арабские страны, Сирию, Египет, Палестину. Кроме Хазрата второго халифа обетованного Мессии, в эти арабские страны не совершил визита ни один из халифов общины, потому что обстоятельства становились все хуже и хуже, и были введены запреты. Сейчас я коротко расскажу о том,
как прошла эта конференция и какие были отзывы некоторых англичан о втором халифе обетованного Мессии. Эти отзывы, с одной стороны, доказывают, что он был человеком знания, а с другой стороны, они подтверждают, как Всевышний Аллах оказывал ему особую помощь и поддержку. И в том, что я расскажу, будут отражены некоторые аспекты нашей истории, которые должны знать наша молодежь. В то время путешествие совершалось на корабле, и оно занимало много дней. В один из дней, во время путешествия, Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, вместе со своими друзьями совершал молитву на палубе между каютами первого и второго класса. Когда они сидели после молитвы, рядом проходил врач-итальянец, и, увидев их, он невольно сказал: «Иисус Христос и 12 апостолов». В повествовании доктора Хашматуллы Сахиба говорится: «Когда я это услышал, я был очень удивлен тем, как он правильно и мудро сказал, в то время как этот доктор был итальянцем и из города Папы Римского». Вместе с Хазуром, да будет доволен им Аллах, было 11 его друзей, и 12-м был Чодри Мухаммад Шариф Сахиб, который путешествовал по своей воле вместе с ним. Теперь я расскажу исторический контекст этой конференции и о целях ее проведения. В начале 1924 года мистер Уильям Лофтус Хейр предложил вместе с выставкой Уэмбли провести и религиозную конференцию и пригласить на нее представителей разных религий и стран, находящихся под управлением Великобритании, чтобы они осветили основные принципы своих религий. В то время Британская империя была очень большой. Среди организаторов этой выставки Уэмбли были и востоковеды, и они все согласились с этим предложением. Был создан комитет для организации этой конференции под руководством Школы Востоковедения Лондонского университета. Они определили место для проведения, Лондонский Империал Институт, и этот комитет назначил даты проведения этой конференции с 22 сентября по 3 октября. Были выбраны и приглашены представители разных религий, таких как индуизм, ислам, буддизм, зороастризм, джайнизм, сикхизм, суфизм, брахму-самадж, ария-самадж, конфуцианство и так далее. उस जमाने में हज़रत मौलवी अब्दुल रहीम साहब दर्द रज़ियल्लाहु अन्हु जो 1923 के आगाज में ही लंदन में आए थे. Хазрат Маулви Абдур-Рахим Найер Сахиб, да будет доволен им Аллах, приехал в Лондон в начале 1923 года, но он не знал об этой конференции. Когда уже был создан комитет, выбраны все выступающие, и прошла часть 1924 года, он услышал разговор об этой конференции, и после этого он встретился с секретарем комитета господином М.М. Шарпелем, который, услышав его, подумал, что точка зрения Ахмадийской общины тоже должна быть представлена на этой конференции, и он упомянул об этом в комитете.
И тогда вице-президент комитета, доктор сэр Томас Уолкер Арнольд, обратил внимание комитета на то, что необходимо посоветоваться с Найер Сахибом относительно выступающих, потому что он находился под сильным впечатлением от его личности и его знаний. В наше время мы очень быстро сдаемся и говорим, что уже поздно и ничего невозможно сделать, тогда как в то время, когда все уже было решено, Найер Сахиб не сдался, приложил усилия и смог уговорить организаторов. И они еще раз вместе с ним рассмотрели список выступающих и программу конференции. И они посоветовались с ним относительно имен представителей индуизма, буддизма и суфизма. В качестве представителя суфизма Найер Сахиб предложил Хазрата Суфи Хафиз Рошен Али Сахиба, да будет доволен им Аллах, но вместе с этим он сообщил им, что он не сможет приехать, пока он не получит разрешение у главы Ахмадийской общины Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Как только он назвал это имя, доктор Томас Уолкер Арнольд и профессор Маргалиут и другие члены комитета с большой искренностью и любовью приняли решение попросить Хазрата второго халифа обетованного Мессии принять участие в этой конференции и привести с собой и Суфи Сахиба. Таким образом, до Хазрата второго халифа обетованного Мессии дошло приглашение от больших, известных востоковедов Великобритании. И, как я уже сказал, это приглашение было принято после многих размышлений и молитв. Затем второй халиф обетованного Мессии начал писать доклад для выступления на этой конференции. Он написал его на языке урду, и его перевели на английский язык и отредактировали Чодри Зафаруллах Хан Сахиб, Маулви Шер Али Сахиб и Хазрат Мирза Бишир Ахмад Сахиб. Но доклад получился очень длинным, и было бы невозможно прочитать его весь, поскольку не хватило бы отведенного времени, а изложить только его суть было бы неуместным. И поэтому было принято решение написать новый доклад. Таким образом, был написан новый доклад и был сделан его перевод. Затем началось его путешествие. Как я уже сказал, конференция началась 23 сентября 1924 года. Этот день в истории европейского визита второго халифа обетованного Мессии является золотым днем, потому что в этот день был прочитан доклад второго халифа обетованного Мессии на Уэмбли конференции. И после его прочтения ислам и Ахмадият получили большую известность. Весть ислама была передана Европе верным способом, и таким образом великолепно исполнился сон Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в котором он выступал в Лондоне, и второй халиф обетованного Мессии упомянул этот сон в своем докладе. Время доклада было назначено на 5 часов вечера, в то время как люди уже 2,5 часа слышали выступления об исламе и других религиях. Но как только наступило время его выступления, то не только сидящие в зале люди продолжали там сидеть, но еще и многие другие люди стали заходить в зал, и зал быстро наполнился. Ни на одном выступлении не было так много народа. Председателем этого собрания был сэр Теодор Моррисон. Он с большим уважением и почтением представил Хазрата второго халифа обетованного Мессии, который сидел на сцене вместе со своими друзьями. Он сделал очень короткое выступление и сказал: «Уважаемый господин председатель, сестры и братья, прежде всего я благодарю Бога за то, что в сердцах организаторов этой конференции зародилась мысль о том, чтобы люди поразмышляли о религии
и чтобы люди, услышав выступления представителей различных религий, приняли решение, какую религию они должны принять. После этого я прошу своего последователя, адвоката высшей категории Чодри Зафарлу Хана Сахиба, прочитать мой доклад, поскольку даже на своем родном языке я не привык читать заранее подготовленный текст. Я всегда выступаю, не читая заранее подготовленного текста. Я выступаю по несколько часов, и иногда мои выступления продолжаются по 6 часов. Дело религии не прекращается в этом мире. Более того, после нашей смерти оно переходит в мир иной. И вечное счастье человека связано с религиями. Поэтому подумайте и поразмышляйте над этим, и я надеюсь, что вы прослушаете этот доклад с большим вниманием. Чодри Зафаруллах Хан Сахиб читал доклад почти 1 час, и он читал его хорошо поставленным голосом, четко произнося каждое слово. И несмотря на то, что у него болело горло, он смог прочитать доклад великолепным образом. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, в одном месте сказал: «Чодри Сахиб на самом деле прочитал этот доклад так, как это сделал бы я». Во время прочтения этого доклада присутствующие находились в состоянии восторга, и показалось, будто все присутствующие там были мусульманами Ахмади, и все люди, будучи полностью погруженными в происходящее, оставались на своих местах до его окончания. И если во время прочтения доклада люди слышали что-то новое, то они выражали свою радость. В этом докладе очень четко были разъяснены такие темы, как рабство, судный процент и многоженство, и эту часть доклада внимательно слушали не только мужчины, но и женщины, которые слушали с большим интересом и радостью. Когда через час доклад завершился, люди с большим энтузиазмом еще долго продолжали аплодировать. И председателю собрания пришлось подождать, чтобы поблагодарить за доклад. Об этом написано в 8-м томе Анварул Улум. Как бы то ни было, я коротко расскажу о содержании этого доклада. Вначале второй халиф обетованного Мессии упомянул об основании Ахмадийской мусульманской общины в 1889 году, и затем он рассказал о притязании Хазрата обетованного Мессии мир ему на то, что он является тем Махди, о котором предсказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он также притязал на то, что он является тем Мессией, о котором пророчествуется в Евангелии и исламских книгах, и о том, что после этого ему пришлось столкнуться с противодействиями. Самое большое противодействие ему оказали мусульманские богословы. Но, несмотря на все это, люди стали собираться вокруг него, и по милости Всевышнего Аллаха появилась община, и затем эта община Хазрата обетованного Мессии мир ему постепенно начала распространяться в разных странах мира. Я рассказываю краткую суть этого доклада, точнее, некоторые важные его пункты. Как я уже сказал, это заново написанный доклад был прочитан в течение 1 часа. А из того доклада, который был написан первым, получилась целая книга «Ахмадият. Истинный ислам». Затем он рассказал о том, что после смерти Хазрата обетованного Мессии мир ему в общине создалась система Ахмадийского халифата. В дюжине стран были открыты центры общины, люди, представляющие все религии, стали принимать ислам и входить в общину. Затем он рассказал о том, что Хазрат обетованный Мессия мир ему пришел в то время, когда его приход был необходим в соответствии с предсказаниями, потому что это время было тем временем, обстоятельства которого требовали того, чтобы пришел какой-нибудь реформатор, и тот обетованный Мессия мир ему, о котором были сделаны предсказания и признаки пришествия которого были описаны. Затем он рассказал о том,
что Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что Аллах общается со своими праведными слугами, и Он слышит их молитвы, и о том, что Бог является очень милосердным и сострадательным, и о том, что в наше время Он воздвиг Хазрата обетованного Мессия мир ему для улучшения этого мира. Хазрат обетованный Мессия мир ему доказал существование Всевышнего Бога и Его единство и установил связь людей с Богом. Он доказал, что в наше время Бог все еще существует, и Он разъяснил, что если какая-то религия не может представить полное описание Бога, то она не заслуживает того, чтобы называться религией. И затем Хазрат обетованный Мессия мир ему в своем докладе разъяснил, какое положение занимают пророки и о том, как каждый человек может установить связь с Богом, чтобы развиваться духовно. Затем в своем докладе он рассказал о том, что Хазрат обетованный Мессия мир ему с большой мудростью и проницательностью разъяснил, что хотя Священный Коран и является совершенным шариатом, законом Божьим, но это не означает, что человеческий разум уже достиг предела своего развития. Более того, красота Священного Корана, являющегося последним писанием, заключается в том, что в нем глубоко скрыты сокровища знания, и их сможет найти тот, кто приложит серьезные усилия для этого, чтобы найти их. Если, с одной стороны, этот человек будет духовно развиваться, то, с другой стороны, он сможет найти в Священном Коране мирские и духовные знания. И каждый сможет их найти в соответствии со своим интересом и вкусом. Затем Хазрат обетованный реформатор в своем докладе разъяснил, что мусульман обвиняет в том, что ислам распространился с помощью меча, и в качестве опровержения этого он привел аят Священного Корана «Ля икраха фиддин» — «Нет принуждения в религии». А война разрешается и необходима только в том случае, когда кто-то намеревается уничтожить ислам или нанести ему серьезный урон. И затем он затронул другие темы в своем докладе, такие, например, как я уже сказал, рабство, запрет судного процента, многоженство, развод, учение о нравственности и жизнь после смерти. И обо всем этом он рассказал с исламской точки зрения. Затем он привел доказательства истинности Хазрата обетованного Мессии мир ему и рассказал о Божьих знамениях, подтверждающих его истинность. Как я уже сказал, в этом докладе Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном сне Хазрата обетованного Мессии мир ему, в котором он видел себя в Лондоне, выступающим на сцене с докладом об исламе. И после этого он поймал несколько птиц, и он дал толкование этого сна, что в Лондоне будет проповедоваться его учение об исламе, и благодаря ему люди будут входить в ислам. И затем этот сон исполнился в виде выступления Хазрата обетованного реформатора на этой конференции в Лондоне. Затем Хазрат обетованный реформатор, ссылаясь на Хазрата обетованного Мессию мир ему, сказал: «Если кто-то, будучи свободен от чувства предубежденности, будет молиться в течение 40 дней с целью узнать, правдив ли обетованный Мессия мир ему, то ему будет раскрыта истина». И в конце доклада была прочитана следующая цитата: «О, сестры и братья, Божий свет воссиял для вас, и тот, существование кого мир на протяжении долгого времени считал сказкой, теперь ясно предстал перед вашими глазами, и Божье величие стало очевидным для вас посредством одного Божьего пророка. Да, через того пророка, о приходе которого пророчествовали все пророки, начиная с Ноя и до святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Сегодня Бог доказал вам, что Он не является Богом только тех, кто уже умерли, а Он является также и Богом тех,
кто живы. И Он не является Богом только тех, которые давно прошли свой жизненный путь, а Он является Богом и тех, кто еще придут. Так что примите этот свет и осветите им свои сердца. Сестры и братья, эта земная жизнь временная, но считать, что после нее наступает небытие, является ошибкой, потому что душа создана для вечной жизни, а не для смерти. Человек с момента своего рождения вступает на путь, который никогда не заканчивается, за исключением того, что смерть увеличивает его скорость. Вы стараетесь опередить друг друга в мелких делах, пренебрегая большим состязанием, в котором должны были принять участие ваши предки, настоящие и будущие поколения. Неужели вы не знаете, что на Востоке был воздвигнут Божий пророк, и через него истина дошла до ваших дверей? Вы должны благодарить Всевышнего Бога за эту милость для того, чтобы Он ниспослал вам еще больше милости. И бегите к Нему для обретения этой милости, чтобы Он воспылал к вам любовью. Если вы испытываете отвращение ко всем тем вещам, которые делают мозг ленивым, то как вы можете удовлетворяться такой вещью, которая не приносит пользы и подавляет желание души? Вы отказываетесь поклоняться перед идолами. Но как вы можете поклоняться тому идолу, в котором нет никакого признака жизни? Испейте этот Божий напиток жизни, который предоставил вам Бог. И это и есть такой напиток, который не пьянит, а укрепляет разум. Возрадуйтесь, о подруги невесты, и пойте песни счастья, потому что жених уже пришел. Уже нашли того, кого искали, и тот, кого ждали так долго, что ожидающие глаза ослабели, теперь осветил ваши глаза. Хазур поясняет, он взял этот образ из Библии. Благословенным является тот, кто пришел с именем Бога. Да, тот, кто пришел с именем Бога, является благословенным. И те, кто его нашли, нашли все. А те, кто не могут видеть его, не могут видеть ничего. И в заключении наша молитва. Вся хвала принадлежит Аллаху, владыке всех миров. Затем он завершил свой доклад. Таким образом, он очень мудро и мужественно рассказал о красотах и достоинствах ислама и призвал их к исламу. Как я уже сказал, его доклад продолжался больше часа. И я кратко изложил суть его наиболее важных моментов. Теперь я хочу рассказать о том, какое сильное впечатление произвел на присутствующих его доклад, согласно тому отчету, который опубликован в газете «Аль-Фазл». Председатель конференции в заключительном слове сказал, «Появление этого движения доказывает, что ислам является живой религией. И для его, ислама, обновления люди много и глубоко читают». Мирза Башируддин, с которым было много последователей, носящих зеленые тюрбаны, сказал, «Ахмадийское движение в исламе похоже на течение Иисуса в общине Моисея, мир ему, и оно является необходимым и естественным обновлением ислама, подобное движению Иисуса в общине Моисея, мир ему, цель которого не заключается в том, чтобы установить какой-то новый закон, а напротив, в распространении истинного и подлинного учения ислама». И затем этот председатель конференции сказал, «Я не считаю необходимым много говорить об этом докладе, поскольку доклад сам показал свою красоту и тонкость. От себя лично и от имени всех присутствующих я хочу поблагодарить Хазрата Халифа Обетованного Мессии за красоту доклада, за красоту его изложения, за содержащиеся в нем идеи и за высокий уровень его аргументации. По лицам присутствующих видно, что все они согласны со мной в этом. И я твердо убежден в том, что они считают правильным, что от имени их всех я благодарю вас
и я передаю их чувства должным образом. Затем он обратился к Хазуру и сказал: «Я поздравляю вас с успехом вашей лекции. Ваш доклад был самым лучшим из всех, которые были прочитаны сегодня». И он еще долго оставался на сцене и благодарил его снова и снова. Я рассказал о важных моментах этого доклада потому, что в нем содержался призыв к исламу. И в той цитате, которая была прочитана в заключении, он четко и ясно сообщил о том, что тот Мессия, который должен был прийти, уже пришел. Затем главный врач свободной церкви доктор Уолтер Уолш, который сам являлся очень красноречивым оратором, в своем отзыве сказал: «Я очень счастлив, что имел возможность прослушать эту лекцию». Затем один профессор юриспруденции сказал: «Когда я слышал этот доклад, я ощутил, что этот день является началом новой эры». И затем он сказал: «Если бы вы потратили тысячи и тысячи рупий, то вы не смогли бы обрести такого великолепного успеха». Затем один священник сказал: 3 года назад во сне мне было показано, что его святейшество Мессия прибыл со своими 13 апостолами, и теперь я вижу, что мой сон исполнился. Раньше говорилось о 12 апостолах, а 13-й находился уже там, в Великобритании, и он принимал участие в этой конференции, и это был Чодри Зафаруллах хан Сахиб, и таким образом их было 13. Мисс Шарплс, которая была секретарем конференции, сказала: «Очень многие люди похвалили вас за этот доклад. И один человек в адрес вашего святейшества сказал: он, кажется, является Лютером этого времени, а другой сказал: в его сердце ощущается пыл веры. Еще один сказал: его доклад был самым лучшим из всех докладов». После конференции один профессор из Германии подошел к Хазуру, поздравил его с успешным докладом и сказал: «Рядом со мной сидели несколько известных англичан, которые сказали, что это такие редкие идеи, которые услышишь не каждый день». Затем мистер Лин, занимающий высокий пост в индийском офисе, признал, что доклад, представленный халифом обетованного Мессии, выше всех и лучше всех. Затем Хазрат Баи Абдурахман Сахиб из Кадияна рассказывает: один человек подошел к Хазуру и сказал: «Я 30 лет работал в Индии, и я глубоко изучил положение мусульман и их аргументы, потому что я работал в Индии в качестве миссионера, но я раньше никогда и нигде не слышал такого красивого, чистого и тонкого доклада, который вы сегодня сделали. Этот доклад произвел на меня очень сильное впечатление из-за содержащихся в нем идей, красоту изложения и приведенных в нем доводов». Затем еще один человек подошел и сказал: «Я приехал из Франции, чтобы услышать этот доклад. Я отдавал предпочтение исламу над христианством, а буддизму над исламом. А теперь, когда я прослушал ваш доклад и доклад о буддизме, я признаю, что ислам действительно является высочайшей религией. Вы представили нам ислам в таком красивом облике и настолько прекрасно, что никакая другая религия не может состязаться с ним. Этот доклад произвел очень сильное впечатление на мое сердце». Женщины тоже участвовали в этой конференции и хвалили этот доклад Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Одна женщина сказала: «Несколько человек мне сказали, что в нем есть огонь веры». Миссис Шарпл сказала: «Ко мне пришел один англичанин и сказал: вы не пригласили меня на чай, но разрешите мне войти. Моей единственной целью является увидеть того человека, который прибыл из Индии, чтобы представить ислам и является главой мусульман Ахмадии». Этот человек встретился с Хазуром и общался с ним, и затем, обратившись к Молви Мубараку Али Сахибу, сказал: «Я слышал доклад о буддизме и другие доклады, но этот доклад был самым лучшим из всех». Один профессор из Германии, который работал в Великобритании, возвращаясь с конференции, подошел к Хазуру и поздравил его с успехом его лекции.
Кажется, об этом я уже рассказал, но здесь говорится об этом немного подробнее. Он поздравил его и сказал: «Рядом со мной сидели известные английские интеллектуалы, которые, слушая ваш доклад, произносили: «О, какие редкие идеи! Их услышишь не каждый день». И этот же профессор сказал: «Некоторые из них сказали: «О, какой красивый и правильный принцип!» И этот профессор из Германии свое мнение выразил следующими словами: «Этот доклад является поворотным моментом в развитии Ахмадийской общины. Если бы вы потратили 1000 фунтов, вы не достигли бы такой популярности и успеха, которые вы получили благодаря этой лекции». Выше я уже упомянул о мистере Лине, занимавшем высокий пост в индийском офисе. Но в тот день его жена не смогла прийти. Когда он вернулся домой, он обо всем рассказал своей жене, и на следующий день она пришла, встретилась с делегацией Хазура и сказала: «Я не смогла прийти вчера, и мой муж мне обо всем рассказал. И о том, насколько успешной была лекция и как ее восприняли». Затем есть одна женщина по имени мисс Гарнер, которая была атеисткой, отвергающей Бога. Прослушав доклад, сказала: «Это было очаровательно. Многие люди говорят, что изложенные в нем идеи очень высокие, и он открыл новую истину и другие, подобно этому, слова». Затем одна женщина, последовательница бахаизма, которая послушала лекцию и возвращалась с конференции вместе с нами, сказала: «Я придерживаюсь идей бахаизма, но после того, как я прослушала эту лекцию, мои идеи изменились, и я хочу послушать и другие ваши лекции. Пожалуйста, сообщите мне, когда и где будут ваши лекции, я обязательно приду на них». Также одна женщина-христианка вместе со своей дочерью шла за Хазуром и спросила его, не мог бы он прийти на чай в четверг к ней домой. Хазур извинился и сказал, что не сможет прийти по причине занятости. Но она проявила настойчивость и просила прийти с большой искренностью и любовью. И в конце концов Хазур согласился. Она сказала: «Можете прийти в любое время, но приходите обязательно». Один человек сказал: «Этот доклад был очень хорошим и дороже, чем любовь к родине». Об этом докладе было написано и в газетах. В одной из них, Манчестер Гардиан, от 24 сентября 1924 года было написано: «На этой конференции произошло очень трогательное событие. В то время, когда сегодня после обеда было рассказано об одном новом движении в исламе. Эти слова «новое движение» мы использовали для того, чтобы было легче писать об этом. Но эти люди не считают это правильным». Далее эта газета пишет: «Согласно их словам, их общину 34 года назад основал тот Мессия, о котором есть предсказания в Библии и других писаниях. И эта община претендует на то, что Всевышний Бог сам заложил основы этой общины посредством своего ясного откровения, для того, чтобы благодаря исламу люди дошли до Всевышнего Бога». Один житель Индии, носящий белый тюрбан, с очень светлым и радостным лицом и черной бородой, и носящий титул Хазрат Халиф обетованного Мессии, Хаджи Мирза Башируддин Махмуд Ахмад, к которому кратко обращаются халиф обетованного Мессии, рассказал о упомянутом выше притязании в своем докладе, имеющем название «Ахмадийское движение в исламе», который прочитал один из его последователей с бордовой феской на голове. Он прекрасно прочитал доклад. В своем докладе он в основном защищал и поддержал ислам. И он закончил свой доклад, апеллируя ко всем присутствующим принять этого нового Мессию и новое учение. И необходимо сообщить о том, что после завершения этого доклада люди выразили свою радость и благодарность аплодисментами. И ничего похожего не было после какого-либо другого доклада.
Затем Баи Абдурахман Сахиб из Кадьяна рассказывает: после завершения доклада была принята резолюция, и все согласились с тем, что необходимо поблагодарить Его Святейшество за очень полезную информацию, идеи и знания и совет высокого уровня. Один профессор и один священник, узнавшие об этой лекции, сначала подошли к тому дому, где остановился Хазур, и затем дошли до того места, где должна была быть прочитана лекция. Лекция произвела на них очень сильное впечатление, и они купили некоторые книги общины. Во время лекции, находясь под впечатлением ее красоты, они неоднократно вставали со своих мест. Они слушали очень внимательно, и священник пообещал прийти и на другие лекции, и признался, что отныне он будет проповедовать идеи ислама. И он сказал, что он будет использовать в своих проповедях и лекциях те идеи, о которых говорится в книге «Философия исламских учений». Этот доклад, который был прочитан, и первый доклад, который был написан в начале, но его невозможно было прочитать потому, что он очень длинный, они оба переведены на английский язык. Хотя приведенные в нем цифры и количество центров общины и информация о делах общины относятся к тому времени, и в настоящее время община ушла далеко вперед, но красота и знания, содержащиеся в тех докладах, остаются теми же самыми, поэтому владеющие английским языком и особенно молодежь должны обязательно их прочитать. Да окажет Всевышний Аллах неисчислимые милости и благословения Хазрату обетованному реформатору, который оставил для нас сокровища знаний, относящихся почти ко всем темам. И пример этого я привел в своей предыдущей пятничной проповеди. Он затронул почти каждую тему, и теперь фонд Фазли Омар должен издать переводы на разных языках мира этих сокровищ знаний. Да, они уже прилагают усилия для этого, но необходимо, чтобы они делали это еще быстрее. Сегодня, после пятничной молитвы, я возглавлю заупокойную молитву по уважаемому Камалю Ахмаду Кроу, который был гражданином Дании. Он родился в 1942 году в городе Ходжбю. После завершения средней школы он окончил педагогический университет, и после этого до 2003 года он преподавал предметы история, религия, география и датский язык. Он имел честь принять ислам, когда он еще был студентом университета. Он был одним из учеников уважаемого Абдуль-Салама Мэдисон, и благодаря ему до него дошла весть Ахмадийской общины. И в начале 60-х годов, когда уважаемый мир Маасуд Ахмад Сахиб служил в качестве миссионера общины в Дании, он имел честь принять Ахмадият, после чего до конца своей жизни он имел с общиной связь искренности и преданности. Он очень уважал и сильно любил общину и халифа времени. Когда я был в Дании, он встречался со мной, проявляя большую искренность и преданность. И хотя он болел в то время, он регулярно приезжал в мечеть, пока я там находился. Он служил общине на разных должностях. Он был главой молодежной организации общины Дании. Он долгие годы выполнял свои обязанности секретаря по проповедованию, проявляя большое трудолюбие, искренность и преданность. Он не упускал ни одной возможности проповедовать жителям Дании. Его жена сообщила, что когда он поздно возвращался, выполнив дела общины, он составлял план следующей встречи, и до полуночи он составлял отчет и отправлял его главе общины, и только после этого он ложился спать. У него был большой круг общения. У него были очень хорошие отношения с известными людьми Дании. Глава общины Дании пишет, в 88 и 89 годах, когда он служил общине в качестве главного миссионера Дании, уважаемый Кроу Сахиб с большим повиновением и покорностью помогал в различных делах общины и особенно в деле проповедования. В то время, когда делегация общины встречалась с премьер-министром Дании и подарила ему перевод священного Корана на датский язык, в составе этой делегации был и Кроу Сахиб. Более того, он был организатором этой встречи. Кроме этого, каждую пятницу вечером он вел программу по обучению и воспитанию молодежи и детей в мечети Нусрат-Джиха. В этой программе он отвечал на вопросы детей, мальчиков, девочек, помогая решать их проблемы. Он являлся автором многих книг,
и он также перевел некоторые книги общины, и он отредактировал перевод книги обетованного Мессии мир ему «Философия исламских учений». Он многие годы выполнял обязанности редактора журнала Ахмадийской общины Дании «Актуальный ислам», выходящего раз в квартал. Он доносил весть Ахмадията до тех беженцев, которые приезжали в Данию из мусульманских стран в 70-х и 80-х годах. В 2004 году у него был инсульт, после чего он жил, будучи инвалидом. Но несмотря на свою болезнь и инвалидность, он принимал участие в пятничной молитве и различных мероприятиях общины, совершая далекие путешествия. Кроме этого, когда бы ни приходил к нему глава общины или кто-то другой, он обязательно расспрашивал его о прогрессе общины, о ходе строительства нового центра общины. И во время каждой встречи он обязательно спрашивал у меня, говорит глава общины Дании, как себя чувствует халиф времени. И когда он спрашивал об этом, он был очень эмоционален. 18 февраля 2014 года его состояние внезапно ухудшилось, он был госпитализирован, и 19 февраля в половине 6 утра он скончался. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Ему был 71 год. У него осталась жена, 1 сын, 1 дочь и 5 внуков и внучек. Его жена с большой искренностью принимает участие в делах общины, и особенно много она помогает в делах перевода. Он был очень известным человеком и среди других людей. Сейчас я расскажу о том, что сказали о нем средства массовой информации Дании. Господин Хенрик Дженсен рассказывает: «Уважаемый господин Кроу был великой личностью, которой больше нет среди нас. Все всегда смотрели на уважаемого господина Камаля с уважением. Из сердца его учеников, к которым относимся и мы, испытывают глубокое уважение к нему. Он был почитаемым человеком, он был тем человеком, которого любили все ученики нашего класса. Сегодня я тоже связан с преподавательским трудом. Весь период моего обучения уважаемый господин Камаль был примером. Он прекрасно владел всеми предметами, которые он преподавал. Он многих из нас наставил на правильный путь в жизни. Каждый человек проживает свою жизнь по-своему. Некоторые поняли, как можно достичь чего-то, в то время как есть очень мало таких людей, которые поняли секрет того, как надо прожить свою жизнь. Затем одна женщина рассказывает: Камаль Кроу был таким преподавателем, которого человек никогда не сможет забыть. Господин Кеннет рассказывает: он был таким преподавателем, который произвел на меня очень сильное впечатление. Он был очень праведным и богобоязненным человеком. Затем одна женщина по имени Ингарет говорит: у меня в колледже было много таких учеников, которые в школе учились у господина Камаля Кроу, и они всегда говорили о нем с большим уважением и почтением. Те мои ученики, которые до этого были учениками Камаля Кроу, были лучшими учениками по предмету религия. И есть еще много подобных отзывов о нем. Так, в одном из них уважаемый господин Майкл говорит: «Я надеюсь, что на датской земле появится еще такой человек, который сможет продолжать те дела, которые начал уважаемый господин Кроу с целью установления диалога между датчанами и мусульманами, приехавшими из других стран. С сожалением приходится констатировать, что в настоящее время в нашем обществе есть такие люди, которые вместо того, чтобы устанавливать такие связи между людьми, подливают масло в огонь. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойного степенями в раю и дарует терпение и стойкость его жене и детям, и сделает так, чтобы они всегда были связаны с общиной. Как я уже сказал, после обязательных молитв будет прочитана его заупокойная молитва». الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر